Наступне питання розглядаємо пункт депутатські заклади. Депутатські запитів в міжсесійний період не надходимо. У кого з депутатів можуть бути з голосу депутатські запити на конарь осіб? Дякую. Розглядаємо пункт різних. У кого з депутатів буде інформація? Кто бы сомневался? Кто сомневался, Игорь э, Иванович, Алексей, Алексей Петрович. Э, Ильич, у меня огромная просьба, Алексей Петрович, на головы, в голове, у вас <с worldly> потом <теперь>, уважаемые Позовщина наша богата талантами, как известно. И вот у нас в Панютино живет поэтесса, уже издана ряд ее книг, Наталья Рускинова. И она обратилась к нам посылковый сервис просьбы помочь. Она выпустила очередную свою книгу, поэтический, сбор, поэтический, сборник. Она очень оборванная девушка, но, к сожалению, Бог у нее ограниченные физические возможности, она привязана к дому, приближается на коляске. Но она находит возможности издавать свои книги, издавать свою поэзию. Поэзия на украинском языке, как можно сказать, красивая не берусь судить, но на мой вкус красивая. Поэтому она попросила нас, мы посылкулись с этой целью, приобрели депутаты Калининской конечно, Рады, приобрели ее к И просьба и вам, уважаемые депутаты, вот уважаемые коллеги, помочь. Это даст возможность ей как-то купить свои расходы по изданию своей книги, ну и вам оказать помощь, обратиться духовно Поэтому, у кого есть заинтересованность, можете обратиться ко мне, мне стоит 15 гривен, книга, ну, такая, довольно объемная. Просто Спасибо за ранее, ты меня А можно, как говорится, у нас в Раднике? Я не раз, какой У меня сейчас 25-я была, ну, тираж. У вас 25 штук можно купить непосредственно Алексею Михайловичу сейчас. К сожалению, тираж тут не обозначен. Доброе. Спасибо. Если в районе я оставлю, хотя бы, пожалуйста. Вы не забывайте. сесії говорив з приводу освітлення території школи номер 2, Ви надавали доручення Керівнику ШК РБД реагуватися. РБД 20 днів минуло, нічого не змінилося. Дякую, <реку> Володимир Володимирович. Дякую, Володимир Я прошу. Перший зам міського голови, прошу. Давайте. Треба? Звісно. Ні, ну практично, якщо до першого-першого буде святкування, то з 12-го. Мы а это сперва чувствуем. Да, первый, первый. Владимир, я хотел бы честно говоря, чтобы это была и предыстория. Какая работа проведена? Как мы этот вопрос понимаем? Какие это средства, что это проблема системная. У всех школ такая же проблема. Сколько опор, какие они должны быть? И, и, ну, давайте подробную информацию. подробная а проблема. Уважаемые серии, уважаемые депутаты, значит, действительно, сегодня у нас освещение в городе желает быть лучшего. Значит, на сегодня ну, где-то порядка 90% процентов не внутриквартальное освещение, в том числе по школам. Значит, сегодня занимается управление святого коммунального господарства, делает инвентаризацию. Это все до первого числа инвентаризация должна быть закончена. Для того, чтобы мы реально представляли, какая сумма необходима для возобновления и освещения в нормальном плане нашего опыта. Значить, конкретно що касается школи, до 1, -го, 12 захищення було поставше. Тобто не 12-го, прошу, прошу 1-го, 12-го. Ну я як допомогу, я пройшовся першим мікрорайоном, зняв на камеру, де потребує освітлення. Ну, для того, аби розробити програму, ми повинні знати, де воно відсутність. И, значит, вы да, а это я хочу говорить о монетаризации, я на не Потому что, ну, кроме, кроме, того, что инвентаризация, потом это надо будет делать в проект или смету, по крайней мере, хотя бы посчитать. То есть это не одного дня работа, и ну, на сегодняшний момент это происходит дополнительные средства, которые надо будет рассмотреть в бюджете и программе освещения. Я считаю, что каждый депутат может допомогти с этим питанием, указать, где потребуется, а где не потребует. Э, спасибо огромное за участие в серьезной проблеме. Честно говоря, когда я ну, тоже вникал в, в суть проблемы, для меня было удивительно то, что система освещения была почему-то демонтирована. Э, мало того, это 12-й год вот выборов Секретный для кого, это избирательные участки, поэтому мы, ну, скажем так, в комплексе подъем к вопросу. Не хотелось бы веревку, мы вишем старые фонари на опоры, которые есть через одну. Грубо вот Поэтому это комплексный подход. Желательно уйти от железобетонных опор, мы тоже просматриваем это металлические мачты, чтобы стояли с учетом освещенности тротуара, подходов. Серьезная работа, не хотелось бы ее сделать один раз и надолго. Дякую. Було ну, я думаю, що ви теж розповісте, було запитання на минулій сесії з приводу коштів, які надходять за послугу з утримання будинків. Ви надавали доручення Янкевичу, так зі мною ніхто не зв'язався, ніхто це питання не обговорив. Є кошти, які люди сплачують, але на ці кошти послуга не надається. Є цифри, які про це свідчать. Якщо ми хочемо розібратися з цим питанням на місці всередині громади, то давайте це робити. что потом никто потом не сказал, что мы тут не поговорили, не разобрались, а вы дальше Спасибо за вопрос. Что, кому сейчас не переадресовать вопрос? Как понедельник планерка коммунальная. Я приглашаю на планерку После планерки с я говорю о которые касаются и протокольных, и напишу, кому что нужно в понедельник в общем регламенте коммунальный проектов, кто из депутатов желает, имеет полное право на ней присутствовать без проблем, для того, чтобы не нужно было понимать, о чем мы говорим, это я просто решаю. Дмитрий Васильевич, дякую. прошу вас. Да, по освещению города включать его чуть-чуть раньше, потому что сейчас темнеть начало раньше, да, не всегда вот, получается, уже вроде как темно, свет еще не горит, да, то есть я вопрос, который я не могу не задать. На какой стадии находится вопрос по нашей, не нашей поликлинике? Определен вопрос ли с помещениями, с персоналом, все такое. Мы сегодня ждем формально акта комиссии облздрава. По сути, мы уже, Василий Алексеевич, был в облздраве два дня назад, в соседней да? Когда будет такой акт? В ближайшее время я должен... Да, вот таким образом это будет, естественно, точка отсчета. Э -э, э, Мистер э, вопрос резонансный, по-разному его принимают и по-разному его комментируют. Я хотел бы еще раз подчеркнуть о том, что в нашей инициативе лежат исключительно вопросы повышения качества услуг. И еще раз повторяю, использование, оптимизацию средств местного бюджета, кадров, кадровый потенциал использовать и, естественно, технический. Это свидетельствует, этому мы нормативно-правовая база, на которой мы строим свои переговоры, принятия решений. Это устав городской больницы и устав церкви. Поэтому с учетом смене специалистов, непростой вопрос. Ну, традиционно он воспринимается, скажем так, резко. Максимально взвешенно будем подходить к решению этого вопроса. У нас достаточно базы для того, чтобы нужно, можно было принять взвешенное решение. Валерий Федорович. Весна а как... <с eighty -one> следующего. Спасибо. Если пойти... Вы спрашиваете у Сергея Алексеевича? Я подсказываю. Не надо подсказывать. Значит, по мосту, по главному путепроводу. И, значит, еще раз хочу подчеркнуть. Проект по проекту. Ввод в эксплуатацию путепровода это август 2012 года. Инициатива железной дороги, южной железной дороги. Оставчика Виктора Николаевича. К сожалению, 4 ноября есть, есть ну, мост не виден в эксплуатацию. Официальное заявление, работы проводятся эффективно, в ресурсном режиме. Это грудный. Комментировать перенос этой даты я не имею права ни морального, ни функционального. Я написал и обратился к письмому. Мы на прошлой сессии дебатировали вопрос о реорганизации железной, по железной дороги. Я обратился буквально по всем вопросам реорганизации к Собчаку Виктору Николаевичу Вадимовичу. Вы за своей подписью? Значит, за моей подписью. Был Павел Сергей Иванович. Я ему задал с Татьяной Петровной, были у меня в нем кабинете. Заверение руководства Южной железной дороги. Станции, о том, что реорганизация не предусматривает сокращение ни одной штатной единицы. Это связано с, со, скоростной, со скоростным режимом через город Розовая. Естественно, мы все понимаем о том, что сегодня есть реорганизация и сокращение грузовых перевозок. К сожалению, высокорентабельных я так понимаю. Но все вопросы учтены, скажем так, службами Южной железной дороги. И, э, может быть, Виктор Васильевич, есть еще дополнительные комментарии, будет, наверное, неизвестно. Все, все, так, как мы нет. говорим, да? Прошу. Все по приводу места траты в Конечно. Спикер, бюджет, организации. Давайте по структуре бюджета. Большие кошек это подоходный налог, э, составляет немного много ни мало 84%, все я правильно говорю. Если не будут сокращаться штатные единицы, мы ничего не потеряем совершенно. Касательно э, рентабельности и эффективности работы перевозок в рамках э, Минтранса, к сожалению, у него доколенирования. Если не будут сокращаться, а мы точно заинтересованы, чтобы росла заработная плата и создавались рабочие места, и упаси Бог, не сокращались то в городе, в бюджете, значит, мы никаких потерь не понесем. Тоже земельный участок. Сегодня есть письмо, мы будем рассматривать на ближайшей сессии по льготам, по частичным льготам, это не секрет. Будем работать на комиссиях, поменяемся мнениями, выскажем свои точки зрения, поэтому вот так обстоят вот дела на сегодняшний день. По нашим партнерским отношениям с Южной железной дорогой, с нашей станцией Лозова, которая в общем статусе, узловой. Я думаю, что мы его не потеряем. Через э, то, что снимаются рейки, Нет, рейки. Ну, Мы ваши кадры смотрели на сайтах, <свят> видели ваши комментарии. То есть я очень активно слежу за вами. Мне приятно, то, что вы занимаетесь вопросами жизни города. Поэтому, ну, скажем так, это, наверное, один